А, кстати, что происходит с гривной? С гривной происходит, на мой взгляд, непрофессиональные действия Национального банка, которые были сделаны в свое время, и непрофессиональные действия правительства. Что происходит? Происходит то, что Национальный банк в свое время дал огромные средства на рефинансирование тех же коммерческих банков. Это порядка немного меньше 140 миллиардов гривен на рынок, который является э, нормально ликвидным, скажем, при э, сумме 20, максимум 25 миллиардов. И вот эта огромная масса денег ринулась на валютный рынок, ринулась на рынок потребления и э, сорвала и курс, э, и э, цены. Э, на мой взгляд, Национальный банк был непрофессионален в том, что когда выделяется такое рефинансирование, оно обязано просто очень жестко контролироваться. И ни в коем случае нельзя допускать, чтобы одной рукой деньги давались национальным банкам в качестве рефинансирования, а второй рукой давалась валюта на покупку за счет этих денег валюты. Это была элементарная спекуляция, практически, которая носит характер коррупционный. Это сорвало курс. Когда ссылаются на войну, это неправда, потому что если бы война, условно говоря, 9,5, 10 курс, вот это э, то, что можно было бы списывать на э, военные действия, и то можно было бы говорить о усилении. Я считаю, что Национальный банк в свое время проиграл войну со спекулянтами. Когда э, начинается такая паника, э, административные рычаги Национального банка должны работать очень четко. Я считаю, что Национальный банк проиграл публичную политику, потому что когда возникают э, вот такие вещи, национ глава Национального банка я не говорю только о нынешнем, я говорю и о предыдущем э, главе Национального банка. Э, должны быть очень публичны, э, они должны объяснять населению, что происходит, что будет, какие последствия и так далее. И я считаю, что э, такой четвертой причиной, которая сорвала стабильность, это отсутствие реформ. Если нет реформ со стороны правительства, то Субъекты экономики, те же предприятия, те же предприниматели рассуждают очень просто. Реформ нету, коррупция продолжается, причем не в меньших масштабах, а в некоторых направлениях еще и в больших масштабах. Что делать? Надо деньги, которые у них есть в их предприятиях, максимально изъять, сконвертировать и дожидаться лучших времен. Поэтому с гривной, я считаю, были большие ошибки со стороны непрофессионального действия, со стороны и Национального банка, и правительства.